Друзья, здравствуйте! За моей спиной символ города Флорианополис, столицы штата Санта-Катарина в Бразилии, подвесной мост Эрлисио-Луз, который был построен в 1926 году. Интересный факт. На момент его строительства этот мост являлся вторым самым длинным подвесным мостом в мире. Но в последнее время во Флорианополисе появилась и вторая достопримечательность. Это беременные женщины, которые приезжают сюда массово, особенно за последние 2 года, из стран СНГ. Вы спросите, зачем едут сюда рожать? Наверняка вы не знали, что бразильский паспорт является 10-м по силе индексов паспортов в мире. Бразильский паспорт сильнее, чем такие, как Гонконг, Кипр и даже Ватикан. Да, действительно, с бразильским паспортом вы можете путешествовать по всему миру в 173 страны абсолютно без виз. Именно эта информация для женщин и семей из стран СНГ стала очень популярной в последнее время. Наши с вами сограждане приезжают во Флорипу, а это первый город среди русскоговорящих людей, для того, чтобы родить здесь ребенка. После того, как здесь рождается ребенок, уже через 1 неделю ему дают паспорт гражданина Бразилии. Ну а если у вас есть уже другие старшие дети на момент, когда вы приезжаете во Флорипу, тогда и остальным вашим старшим детям также дают самые быстрые в мире паспорта всего лишь за 3 месяца. Нигде в мире не раздают настолько сильные паспорта, как в этой потрясающей стране Бразилии. А родители получают гражданство уже спустя 1 год после рождения ребенка. На самом деле в мире много где похожая ситуация, но нигде нет, во-первых, таких сильных паспортов, а во-вторых, за такой короткий срок. Поэтому я считаю, что Бразилия в этом плане по беременному туризму является страной №1 в мире. Вы спросите, почему не Аргентина? Да очень просто. Если у вас уже есть ребенок, то для вас Аргентина абсолютно не подходит. Во-первых, потому что в Аргентине хрен поймешь, когда получите паспорта вы, родители. А во-вторых, если у вас уже есть ребенок, то он получит паспорт только когда ему исполнится 18 лет. Таким образом, получается, что если у вас уже есть ребенок, на момент, пока вы беременны, то никакая другая страна, кроме как Бразилии, вам абсолютно не подходит. Эрлисио-Луз — это не просто мост, это настоящий символ Флорианополиса. Он соединяет остров Флорианополис с материком Бразилии. Мост был построен в 1926 году, а официально открыт в 1929 году. Его длина составляет 821 метр. Он назван в честь губернатора Эрлисио Луза, который инициировал его строительство. В 1982 году этот мост закрыли из-за опасности разрушения. После многолетней реставрации он был открыт только лишь в 2019 году. Теперь он используется как автомобильный мост, по выходным он перекрывается, становится пешеходным, но это является культурным объектом. По легенде, мост считается оберегом города, так как он построен в непростой для региона период. В 2020 году он вошел в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Вечером он красиво подсвечивается, и его подсветка меняется в зависимости от праздника. Этот мост является воротами в город Флорианополис, потому что когда вы будете приезжать, вы проедете через него. Честно сказать, не понимаю, как после услышанного, что Бразилия раздает паспорта на всю семью, такой сильный причем паспорт, который позволяет ездить во все страны Европы, Великобритании, Японии. Не понимаю, как после этого вы можете спокойно жить и не приехать в Бразилию, не обеспечить своим детям такую потрясающую возможность, не обеспечить себе, открыть весь мир для себя. Ведь как прикольно, представляете, вы живете в России, покупаете билет в ту же, я не знаю, Лондон или Норвегию, просто садитесь в самолет и летите туда. Никакой визы, никакого шенгена. Прилетаете, хотите живете, хотите работаете. Давайте подумаем о семье, о себе и просто намотаем эту информацию на ус. Посмотрим, что в самом городе Флорианополис. Заваривайте, поесть, попить и так далее. Погнали! Вот такая набережная во Флорианополисе. Кстати, город очень урбанизирован, я бы сказал. Смотрите, что я здесь увидел. Вуж-самокаты наши московские. Вот такая набережная. Мне кажется, длина этой набережной больше 10 километров. Вот так вот выглядит эта набережная, посмотрите. И она достаточно вся очень-очень благоустроена.
Это, конечно же, залив, который находится возле города. Посмотрите. Вот такие вот у нас виды. Вообще очень сильно удивляет, когда люди приезжают во Флорианополис, ну, скажем, условно, из Тамбова, да, и говорят: фу, Флорианополис, какой город, там ужасно и так далее. У меня вопрос: где в Тамбове вообще велодорожки? Где вообще в Тамбове ровный асфальт, да? Где, ну, то есть по мне, город Флорианополис, он выигрывает у всех городов России, кроме, ну, Москвы, Санкт-Петербурга, понятно, ну, может быть, Казани. А так Флорипа гораздо лучше, благоустроенней, симпатичней, инфраструктурней, чем все остальные города России. Поэтому большие вопросы, когда люди говорят, что Флорипа какой-то не такой город. Честно, не понимаю. Вот так вот люди чилят, никого не трогают, наблюдают на заливчик, прекрасно проводят время. Вообще город очень и очень спортивный. Вот мужичок, например, стоит, занимается на турниках, на брусьях. Я бы сказал, во Флорианополисе культ спорта. Здесь все занимаются спортом. Сегодня почему-то мало людей на набережной, но они бегают здесь, ездят на велосипедах и так. Никогда не понимал, в чем заключается флешмоб вот этот вот по миру. I love Тамбов. Опять же, да, он приклеился. I love Флорип. Но Флорипа все-таки играет другими красками в этом плане. Как видите, много спорта, много велосипедов. Велодорожками здесь пользуются и очень даже. Вот, пожалуйста, смотрите. Многие ездят на велосипедах. Я вообще поклонник двухколесного транспорта, поэтому это вообще мне очень подходит. Такая набережная потрясающая. И она длинная-длинная. То есть там за поворотом она тоже заходит и дальше идет. Прям с видом на залив, на океан, горы. Мне кажется, классно. Ну, а тем временем за моей спиной, вы видите, собирают конструкции, потому что скоро в Бразилии карнавал. Если вы не знали, карнавал — это не только в Рио-де-Жанейро, но и практически во всех крупных городах Бразилии. Начинается он традиционно в конце января, начало февраля. Даты нужно отслеживать. Говорят, это очень крутой бизнес-проект Бразилии, потому что от вложенного капитала страна получает неимоверные доходы. Пора слезать такую тему к нам в Россию тоже. Вот так выглядит типичное жилье во Флорианополисе. Это такой не самый новый домик будет. Мне вообще нравится, как живут бразильцы. Они умеют делать красиво, они умеют жить комфортно. Посмотрите, очень зелено возле дома. Какие-то плоды даже растут на пальмах. Вот такой подъезд. Никаких парковок здесь нет. То есть они все подземные. У всех этих домов подземные будут парковки, пожалуйста. Вот так вот они выглядят. Вот такая самая обычная улочка. Мне кажется, должно быть прикольно. Вид из окна прямо на пальму такое. Достаточно чисто и благоустроено в городе. Проходил мимо кафешки. Пойдемте зайдем, посмотрим, что там. В Бразилии очень распространен формат шведский стол, то есть много кафе на районе. Вот такие блюда набираем и посмотрим, сколько это будет стоить в конце. Quanto? 46 maravilhas. Obrigado. Прошу прощения, мне сказали, что вышла не палаточка, потому что моя тарелочка с обедом, овощи плюс немного мяса, стоила 50 реалов. 50 реалов это на сегодняшний день примерно 800 рублей. Это очень дорого. И здесь, как мне, кстати, будет сказать о бизнесе в Бразилии, потому что его нет. Точнее, он есть, но он работает на образца 90-х годов в России. Занимаетесь общепитом, производством,
или торговлей в России, или в других странах СНГ. Когда вы приедете в Бразилию, вы почувствуете неимоверное преимущество, потому что действительно наша российская школа бизнеса, именно предпринимательства, она оказывается очень сильная. Если вы приедете в Бразилию, вы просто порвете здесь всех, потому что здесь абсолютно не умеют работать. Вот, например, мы сейчас сидим, и это кафешка, ресторан, она закрывается, потому что время у нас 14:30, и обед у нас закончился, поэтому все пришли, пообедали, уходят домой, и все, и кафе это... Оно, возможно, работает только на обед. Оно открывается один раз в день на 2 часа, пришли люди, поели, и они уходят. И здесь такого очень много, когда вы приходите в какой-то ресторан, а он закрыт. Они говорят, да мы же работаем только в обед. Особенно меня бесит, вы приходите в субботу или воскресенье, я не знаю, в какую-то развлекательную историю, в ресторан или еще куда-то, и он закрыт. Я говорю, как в субботу может ресторан закрыть, когда все люди идут? Они говорят, потому что мы работаем 5-2. То есть бизнес здесь тоже работает 5-2. Уму непостижимо, я не понимаю эту логику, честное слово. Вот. Недавно писали здесь в местных СМИ о том, что некие сирийцы, которые переехали из Сирии в Бразилию, они открыли курицу-гриль и шаурму, и за 2024 год, который уже прошел, они открыли целых 1000 вот этих вот палаток. О них писали, о них говорили местным телевидением, и я нисколько не удивился, потому что Бразилия, это вы палку втыкаете, и она начинает расти. Если вы занимались или занимаетесь бизнесом у нас в России, у вас неимоверное преимущество. Я рекомендую приехать в Бразилию, попробовать здесь что-то сделать, и у вас просто будет все расти, как ракета наверх. Почему? Население очень ленивое, абсолютно не предпринимательское население Бразилии. Да, они хорошие сотрудники, они исполнительные, но вот чувствуется, что предпринимательской инициативы в этой стране нет. Поэтому, если вы как-то связаны с бизнесом, немедленно приезжайте в Бразилию, успех вам здесь будет гарантирован, потому что в бизнесе нужно преимущество, а здесь у вас его будет выше крыши. Ну вот, видите, я говорю, кафешка закрылась, потому что закончился обед, и все. Откроется она вечером, это еще большой вопрос. Возможно, они работают только на обед и больше не работают. Вот, например, довольно-таки старое жилье, даже в 80-х годах здесь строили дома с подземной парковкой, потому что во дворе вот одна или две только машины могут парковаться, и все, и больше нет места. Вот типичное жилье 90-х годов. Кстати, урны здесь все подвешены на столбах почему-то. Они не стационарные, они выглядят вот так. Ну и много, конечно, электротранспорта, это понятно. Пожалуйста. Вот типичное жилье. Также обратите внимание на заборы. Заборы в Бразилии в основном стеклянные. Нет ничего огражденного в нашем понимании, заборы, решетки и так далее. Максимум это вот что-то стеклянное в каких-то таких домах, маленький дворик, огорожен. Пожалуйста. Въезд в подземную парковку, он выглядит вот так. Ну и, собственно, сама входная группа всегда красивая, приятная и так далее. И я это сейчас иду на самой обычной улице Флорианополиса, внутри, во дворах. Флорианополис очень зеленый город. Ну а здесь у нас поликлиника. Кстати, слово поликлиника и на португальском тоже поликлиника. Проходил мимо, увидел вот такой большущий человечек.
Вижу, что здесь вход открыт, можно туда даже зайти. Давайте. Вообще, одно из главных моих открытий здесь, в Бразилии, я думал, что здесь половина или даже больше половины населения будут темнокожие, но оказалось это неправда, потому что 90%, даже больше людей во Флорианополисе, они потомки европейских мигрантов, и поэтому здесь темнокожего населения очень мало. А на севере Бразилии там побольше. Поэтому это одна из неверных предрассудков, которые у меня были, что в Бразилии живут в основном темнокожие, потому что сборную Бразилии по футболу мы-то все видели и думали, что здесь все так. Продолжаем обзор нашего неизвестного ЖК. Идем наверх. Вот здесь у них даже какие-то общественные туалеты. Здесь вот какой-то рестик, я так понимаю. Вот так здесь все выглядит. Идем смотреть. Вот такой ЖК какой-нибудь по Sky чего-то там, по нашим московским меркам. Вот люди здесь сидят, отдыхают, чилят. Это такое общественное тоже пространство вместе с кафе. Вот так что-то обсуждают. Пожалуйста, вот. И вот он вход в этот ЖК. Это не гостиница, я уточнил только что. Это не гостиница. Вот люди разговаривают, ругаются с кем-то. И вот такие у нас белые люди. Все разные, все абсолютно разные, самовыражающиеся, как хотят. Кстати, очень удобно. Прямо на территории этого ЖК большой супермаркет, вот он, Анжелони. Обзор цен на продукты мы сделаем в ближайшее время, покажем вам. И вот такой вот здесь, вот такой высокий ЖК. Вот так вот он выглядит. Вообще абсолютно непонятно, почему у нас в России до сих пор строят так погано и паршиво. Почему у нас нет никакого внимания к комфорту, среде, там, где люди будут жить, пользоваться этими пространствами. Да, какие-то пики там строят дома пародии на какой-то комфорт. Но я так сильно отвык, когда ты выходишь из многоэтажного тупого дома, и в твоем дворе вот все машины, вся парковка заставлена, ты идешь с этой коляской, вот так вот объезжаешь по какому-то снегу, грязи и так далее. И это в Москве. В регионах я вообще не беру, что там происходит, потому что там вообще потемки. Когда уже в России люди поймут, что жить даже здесь, в Бразилии, во Флорианополисе, а Флорианополис это не столица, даже в таком городе, как Флорианополис, люди могут создавать комфорт, жить здесь комфортно, время проводить. Они собираются здесь с соседями, они общаются, они пьют кофе возле подъезда, ведут какие-то деловые переговоры. Очень хочется, чтобы и в России тоже когда-то так произошло. Чтобы это не было суперэлитным классом, а просто люди так жили. Ну вот смотрите, почему бы так не строить? Даже лифт, блин, есть для этих самых, для инвалидов. Вот. Ну все комфортно. Даже несмотря на то, что это огромный муравейник-человейник, здесь вон детские площадки какие-то у них есть. Дети сидят, рисуют, бегают внутри. Там достаточно хорошее наполнение. Ой, не понимаю, почему у нас вот в России так не могут. Не понимаю. Повсюду тоже на домах такая пропаганда, строим государство, все счастливые, улыбаемся и так далее. Здесь начинается центр. Мне достаточно симпатично. Как и во всей Латинской Америке, здесь очень много ярких цветов. Здесь вот такие у нас здесь скверики, домики. Такая прикольная улица, цветная, разукрашенная. Вот можете обратить внимание на население. Практически все люди белые в нашем штате и в городе Флорианополис особенно. Не знаю, почему многие думают, что в Бразилии темнокожее население, но вот вы сами видите, кто здесь ходит, как они выглядят и так далее. Довольно-таки прикольный парк. Довольно-таки прикольный парк. Маленький скверик. Уютненько. Уютненько. Да, опять многоэтажки, но это по всей Бразилии так.
По всей Бразилии строят очень высоко. Но мне что нравится, опять же, нет парковок, нет возле двора вот этих нескончаемых машин. Ну, такой скверик. Достаточно культурно и уютно. Вот я думаю, сейчас сниму этих ребят, а они мне могут люлей навтыкать. Вот эти вот ребята, сейчас еще сниму их, и они люлей навтыкают нам. Нет, нет, они очень добрые, они сами с нами поздоровались. Bueno, conozco. Вот так вот. Угорают, короче, накурились. Накурились и угорают. Вот такая тема. Валео! Он курит. Курит ганджу. Вот, пожалуйста. И тут как никогда, кстати, хотел сказать, что в Бразилии абсолютно легализована марихуана. Ее здесь курят очень много. И на каждом углу. Такое ощущение, что курят марихуаны больше, чем сигарет. И еще, моему удивлению, не было предела, когда я приехал в Бразилию, что здесь очень большое ЛГБТ вот это вот движение. Почему так? Здесь нет пропаганды, конечно, однополых браков, но здесь очень большое количество людей нетрадиционной ориентации. Единственное, в чем пропаганда России была права, что действительно там на Западе, ну а Латинская Америка это все-таки западная страна, гомосеком будет твой сосед, как говорится. Около 20 или 30% мужского населения действительно являются нетрадиционной ориентацией. Причем лесбиянок я особо не видел, но геев здесь очень много. Ганджу курят свободно и самовыражаются как угодно, что угодно, пожалуйста. Это очень свободная страна. Еще один занимательный факт. Если вы будете осуждать нетрадиционную ориентацию, вы будете как-то их дискредитировать или еще что-то. В России дискредитируют армию и за это получают уголовную статью. А в Бразилии, если вы будете дискредитировать нестандартную любовь, это тоже уголовное дело. И преследуются такие преступления не слабее, чем у нас за дискредитацию армии. Поэтому будьте внимательны. Продолжаем исследовать центральную часть Флорианополиса. Все очень ярко. Вы знаете, я очень отвык от черного цвета с тех пор, как живу в Бразилии. Практически никто не носит черную одежду в нашем понимании. Черные куртки, черные штаны, черные джинсы. Этого практически здесь не встречаются. Ну вот вы можете обратить внимание, все люди идут в основном в цветной, так скажем, одежде. Мне нравится. Очень колоритно. И это не самая центральная улица. Это не, там не типа Арбата в Москве или Тверская улица. Это просто центральная часть, одна из улочек. Колоритно, согласитесь? Оживленный центр, он и везде, я думаю, такой оживленный. А вот эта часть уже похожа на какую-то Москву, на Арбат. Такие же у нас украшения. Ну и нельзя не обратить внимание на португальскую плитку, точнее португальское мощение. Его здесь очень много, так как в Бразилии все знают, что была колония Португалии. Мне нравится вообще вот эта вот мозаичка черно-белая португальская. Первый раз я это увидел в Макао, в Китае, которая тоже была колонией португальской. Ну и здесь тоже очень много этого исторического мощения, как вы видите. Кого здесь только не встретишь, даже каких-то монахов, которые что-то втирают друг другу. Вообще очень свободная страна. Делай, что хочешь, главное, никому другому не причиняй никаких неудобств. Ну и вот мы подошли к колониальной такой архитектуре. Такой запрещенный, такой санкционный, уже ставший для россиян Макдональдс.
Еще один самый распространенный миф о Бразилии, что здесь преступность, вас украдут что-то, ограбят. Не скрою, когда мне моя супруга сказала, поехали рожать в Бразилию ребенка, первое, что мне пришло на ум, это какие-то малолетние преступники с пистолетами в руках, которые хотят вас ограбить. Там. Я не знаю, почему именно такая ассоциация у меня возникла с Бразилией, но когда мы приехали сюда, это оказалось таким же мифом, что здесь 80% чернокожего населения. Нет, как я уже говорил, значит, 90% людей здесь белые, и только 10% будут темнокожие. А также, как вы видите, я иду сейчас спокойно, снимаю с последним айфоном это видео, и никто у меня из рук его не выдирает, никуда не убегает, несмотря на то, что мы сейчас идем, ну, можно сказать, на одной из самых оживленных улиц Флорианополиса. Так что делайте вывод, что все эти предрассудки, они не подтвердились. Еще раз привет Тамбову, который приезжает и плюется, который говорит, что фу, Флорианополис. Тамбов, у вас есть такие велодорожки? У вас есть хотя бы вот такой пешеходный переход ровный? Ну и главным символом и достопримечательностью, разумеется, после беременных россиянок, которые в последнее время оккупировали этот город и правильно сделали, является вот этот потрясающий фикус. Фикус Ди Флорианополис. Он так называется. Это достопримечательность в историческом центре города, расположенная на Праса 15 de Novembro, что означает площадь 15 ноября. Ему более 140 лет, и он считается настоящим символом Флорианополиса. Считается, что дерево посажено в 1871 году. Его саженец привезли из Индии. Он считается живым свидетелем всех изменений города. Его корни и ветки напоминают об истории и развитии Флорианополиса. Дерево реально впечатляет своими размерами. Его крона растянулась на десятки метров, а корни буквально оплели всю эту площадь. Местные говорят, что если ты обойдешь фикус 3 раза, загадав желание, то оно обязательно сбудется. Это дерево настолько важно для Флорипы, что его даже охраняет закон и запрещает любое вмешательство, которое может повредить это дерево. Да, конечно, архитектура и флора и фауна даже самого города Флорианополиса действительно поражает. Посмотрите на эти красоты, на эти пальмы. Ну, честное слово, как на картинке. Я вообще обожаю всю эту колониальную архитектуру, все это старье, если хотите. Вообще удивительно, как во Флорианополисе вот это все сочетается. Ну и, конечно, рассказывая про Бразилию, нельзя не упомянуть о том, что Бразилия – это очень и очень религиозная страна. Здесь на каждом углу вы встретите церкви, собрания, мечети и так далее. Те, которых я никогда не слышал раньше в России. Баптисты, адвентисты, евангелисты и прочее, прочее, прочее. Они даже язычники какие-то, обряды и ритуалы делают. Так что Бразилия в этом плане духовности очень и очень религиозная и верующая страна.
Католики, конечно, вообще молодцы. Сделали все очень удобно. Сидишь, мягкие кресла, слушаешь проповедь и повышаешь свое духовное. Очень-очень впечатляет. Вот такого здесь много, к сожалению. Видите, парень, девушка. Ó, tô sendo filmado. Вот такой рынок. Продают овощи и фрукты. Полиция в Бразилии нужна для того, чтобы людям помогать. Ни один человек не думает, что ему могут подкинуть наркотики и прочее, прочее. Полиция прям здесь достойна реального уважения. Ну а это Меркадо Публика или центральный рынок, публичный рынок, если хотите. Очень старое заведение. Здесь два корпуса, левый и правый. Не буду его подробно обозревать, потому что он большой и не особо интересный. Да, несмотря на то, что такие человеники, все-таки в Бразилии умеют создавать комфорт и уют. Такие общественные пространства. Очень колоритно, приятно, очень удобно. Город очень напоминает Сочи по инфраструктуре, только немного лучше, чем Сочи. Как я и говорил, Бразилия очень спортивная страна, очень. У нас уже вечереет, сейчас я выйду на главную набережную и покажу вам такое ощущение, что здесь весь город вечером бегает. Ощущение, что весь город по вечерам бегает и ездит на велосипеде. Вообще нигде я такого еще не встречал. Все куда-то бегут, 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 бегут. Едут, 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 едут.
Ощущение, что вечером здесь вся жизнь только начинается. Все идут, гуляют, все горит как-то. Очень-очень круто. Кстати, смотрите, какая прикольная темка. Волейбольная площадка на песке, прямо на берегу. Как вам? Вот это да, вот это крутяк, согласитесь. И вид такой хороший, и океан. Несколько волейбольных площадок подряд. А здесь народ играет в пляжный теннис. Вот так вот он играется. А здесь у нас играют в пляжный футбол. Пипец. У меня порой складывается впечатление, что я вообще один в Бразилии курящий человек. Потому что все на спорте, все на здоровом образе жизни. И это очень сильно подстегивает на то, чтобы наконец-таки бросить курить и заняться спортом. Ну, потому что уже стыдно. Никто не идет с сигаретой, кроме меня, дурака. Смотрите, как прикольно. Спортивные площадки. И даже душ здесь есть. Можете просто после игры принять душ и спокойно поехать домой. Вот такие тренажерки. Смотрите, какой вид, потрясающий. Тамбов, вы еще сомневаетесь, что город Флорианополис лучше, чем Рязань, или чем Ростов, или чем Архангельск? Ну, я в шоке вообще, ребят. Ну, посмотрите на это все. Чувствуете атмосферу? Я думаю, вы даже запах чувствуете сейчас, какой в городе. Посмотрите. Ну, это крутяк. Ну что, друзья, посмотрели с вами центр Флорианополиса. Теперь давайте посмотрим на потрясающие 42 пляжа, которым так известен наш остров. Сегодня покажу, как выглядит район Инглесис и жилье этого района. Вот наш подъезд, он очень чистый, и здесь уборка влажная происходит каждый день. Вот так это все, такие почтовые ящики. Ну и пойдемте посмотрим на сам район. Мы выходим сразу на улицу, здесь парковка, антипыль, покрытие, очень-очень удобно. Далее в жилье всегда входит вот такой хобби-бокс, то есть это кладовка, где можно оставить свои вещи. Обычная парковка. Ну и пойдемте обозревать наш район. Немного о районе. Инглесис Норте находится на севере острова Флорианополис, далеко от центральной части, то есть от моста. И в этом районе, так как он близко к океану, буквально от этого ЖК до океана идти пешком на максимум 5 минут, здесь сосредоточены самое большое русскоговорящее комьюнити во всей Бразилии, я считаю. Потому что когда вы идете на улице, вы 30% речи слышите примерно на русском языке. Посмотрите, вот такие домики соседствуют с кондоминиумом. Вот так вот они выглядят. Здесь получается центральная часть, центральный вход, охрана, ну или вахтер, как он называется, консьерж. То есть он не выполняет функцию прям безопасности, потому что она здесь не нужна. Флорианополис очень безопасный город. Практически в каждом кондоминиуме есть бассейн. Бассейн выглядит вот так. Вместе с бассейном лежаки и зонтики. Вот такая приятная зеленая зона. Фонари. И, что самое важное, здесь есть дополнительные плюшки. Ну, понятно, санузел общий. А также есть спортзал, где люди занимаются спортом. Вот так он выглядит. Не будем мешать человеку. Пойдем дальше. Также вместе со спортзалом здесь есть детская. Выглядит она вот так вот. В Бразилии есть такая культура, она называется салау, что ли, да, салау де феста.
Это некое такое общее пространство в кондоминиуме или в ЖК, там, где люди проводят какие-то мероприятия, дни рождения. Вот, например, рядом с бассейном есть, я бы ее назвал так, это квартира, которая находится на земле. Но эта квартира общая, наверное, она сейчас закрыта, да, она закрыта. То есть вы можете здесь проводить мероприятия, звать гостей, дни рождения. Там очень полноценная большая квартира на земле, да, с кухней, с диванами, с телевизором и так далее. Это нужно для того, чтобы вы позвали гостей, отметили какой-то день рождения, да или просто компанией собраться, и чтобы потом дома не убирать вот это все. Потому что после того, как вы это все делаете, мы попадаем сразу на улицу. Кстати, интересный факт, если вы видите самокаты электро, Jet называется, это наш российский Юрент. Компания Юрент продала свой бизнес в России, приехала в Бразилию для того, чтобы здесь развивать самокаты. Основатель этой компании живет здесь по соседству с нами. Вот такая улица у нас, пальмы, частные домики. Ну и пойдемте смотреть район Иглесиас Норте. А здесь я, чисто случайно встретил Дениса, напросился в гости, узнать что почем, ну и позадавать другие интересные вопросы. Денис, я правильно понимаю, что парковка тоже у вас включена в апартаменты? Да, 2 штуки. 2. Это для 2 автомобилей или для мотоцикла тоже есть, да? И 3 для мотоцикла есть. Отлично, отлично. Русские, там еще Серьезно? Сколько на этаже русских? сейчас 4. А всего квартир? Всего больше 6, 10. И 4 русских. Да. Посмотрим квартиру Дениса и Олеси. Узнаем, что почем. Узнаем, чем ребята занимаются. И еще много чего интересного. Шучу, шучу. Посмотрите, какой прекрасный вид из квартиры Дениса и Олеси. Мне очень нравится. Ну а сейчас мы с вами пообозреваем квартирку Дениса и Олеси, посмотрим, как она выглядит изнутри, сколько стоит. Это кухня-гостиная с 3 отдельными комнатами. Здесь, я понимаю, это хозяйская спальня. Выглядит примерно вот так вот. А это комната младшей дочери Дениса и Олеси, Маруси. Кстати, прикольная единорожка. Или это пони? Милая. Чё по виду из окна? Дорого-богато. Потрясающе. Душевая комната. А это комната старшей дочери Дениса и Олеси, Даши. Она делает уроки, не будем ей мешать. Но я очень аккуратно посмотрю из окошка. Потрясающий вид. А теперь Олеся зовет нас в кухню-гостиную. Мне нравится эта желтая стена, очень нравится. Магнитики, все как положено. Почему Бразилия? Почему Флорианополис? Почему Инглис? Почему Бразилия? Потому что здесь тепло. Паспорт для ребенка изначально. И в процессе пребывания в Бразилии, познавания Бразилии, мы подумали и о себе. Граждане России едут в Бразилию с целью родить ребенка для того, чтобы получить гражданство на всю семью. Немножко не так.
хотят родить ребенка. Да. И второстепенная цель, да, они хотят сделать ребенку на будущее второй паспорт. Вы полностью согласен. То есть они изначально хотят детей, а потом уже дать им вот эту вот историю. На волне хайпа была популярна очень Аргентина. Люди все массово начали туда ехать. Я сам чуть не поехал в Аргентину. Буквально за 2 недели Ева мне сказала, что а как у нас дети получат, старшие дети получат паспорт. И оказывается, действительно, там никак они не получат его, только когда им исполнится 18 лет. На момент, когда вы приехали в Бразилию, у вас уже была Даша. Да. Да. И вы уже знали тогда о том, что старший ребенок только в Бразилии сможет получить гражданство? Знали. Мы узнали об этом за одну ночь, и за одну ночь приняли решение. Потому что, когда мне беременной не спалось ночью, я листала Инстаграм и различные всякие сайты, и вот это была очень такая голова, и я думала, куда же, а стоит ли вообще куда-то лететь? Да, и я наткнулась на вот эту статью, что старшему ребенку до 10 лет здесь, в Бразилии, полагается гражданство, быстрое получение, так сказать, по рождению там его младшей сестры или брата. И все, и это был вот такой момент, когда я утром проснулась и сказала: Денис, наверное, мы летим все вот туда. С какого города России вы приехали в Бразилию? Владивосток. Владивосток. Теперь я слышу, как наши зрители, россияне, преимущественно говорят: Олеся, а зачем вообще вот вам и вашим детям нужен какой-то паспорт какой-то банановой страны, Бразилии? Зачем оно вам? Если ты хочешь куда-то поехать, никаких проблем с получением визы нет. Если ты собралась в Европу, ты подаешь документы в визовый центр, тебе дают визу, и ты спокойно едешь. Что люди эти себе, россияне, понапридумывали? Зачем им надо ехать куда-то в Бразилию? Потому что они сейчас так будут писать там. Зачем? Можно вот людям объяснить, зачем это делается? Мы хотели, чтобы, прежде всего, наши дети были не ограничены в передвижениях по миру. Бразильский паспорт есть 161 страна. 173. Изначально-то планировали ехать рожать в Чили. В Чили, да. В Чили. Потому что чилийский паспорт для ребенка, он дает 178, по-моему, безвизовых стран. Чуть больше. Да. Во-первых, меня на тот момент смутило, что мне было рожать в марте, и там в марте было очень холодно, и там трясет. Периодически оно ощутимо. Мне, как беременной женщине, это было как-то не по душе. Про море я уж не помню, что я там читала. Главным таким толчком прилета в Бразилию это было гражданство для старших детей. Это козырные преимущества Бразилии. Да. Мы хотим, чтобы наши дети были свободны в передвижении по миру, когда он там вырастет, виза, не виза. Вот сейчас у нас дети обучаются в школе, в 9 классе. Со школой выезжают в Калифорнию. Да, мне тоже дочь написала, что в 9 классе в вашей школе, а мы туда еще не ходим. Они в 10 классе всем классом едут в Калифорнию для того, чтобы на экскурсию. Да. Я обалдел, это очень круто. Мало того, что у них сейчас всякие различные проекты и путешествия по Бразилии, то есть в старших классах они едут, на данный момент мы знаем, что они в Калифорнию они уже ездили, может быть, пока наши дети подрастут, там у них будут еще какие-то движения. Постоянно везде путешествую. Билингва хорошо. Олеся, в чем проблема, находясь во Владивостоке, подать документы в визовый центр и поехать в Калифорнию или в Лондон или в Италию? Почему вот это? Вот просто главный вопрос, зачем? Ведь можно получить визу и полететь. Может быть, нет. Да, может быть да, а может быть нет. Тем более в связи с последней ситуацией, которая происходит в последние несколько лет. Для чего нам испытывать и дергать судьбу за одно место, когда можно этого избежать? Когда можно действительно обеспечить своим детям открытый мир, дать сильный паспорт. Я как миграционный юрист, причем это очень важная информация, поделюсь секретом. Дело в том, что посещение стран визового и безвизового режима очень сильно отличается. Гражданин Таджикистана может легко приехать в Россию, жить там и работать. Ему виза не нужна. Он приезжает в Россию, открывает ИП, и он говорит: я остаюсь здесь жить. И Россия ему говорит: ну, хорошо. А та же самая история, например, гражданин Вьетнама или Индии. Он тоже может у себя во Вьетнаме получить визу в Россию, приехать, работать. Но ему говорят: ваша виза истекла, вам пора домой. С чего ты взял, что ты можешь здесь ИП открыть? А он говорит: Таджикистан может, а у тебя виза. У тебя совершенно иной режим посещения страны. Поэтому вот этот момент очень многие не знают, что когда ты прилетаешь в страну без визового режима, это сильно отличается от того, чтобы получить визу и прилететь в страну. Понимаете, да, о чем идет речь? Потому что да, визу Даша и Маруся получили, но виза закончилась, вам пора домой.
А если у них бразильский паспорт и безвизовое посещение, они говорят, как домой? Не домой. Я сейчас открою маникюр, и я остаюсь здесь. И им скажут, да, тогда вы можете остаться. А вы, россияне, виза закончилась, вам точно домой. Виза и безвиза очень сильно отличается. Потому что многие типа, я получу визу и поеду. Ну, отлично, хорошо. Это, да, ты приедешь, но внутри это все по-другому совершенно работает. Ребят, мне очень понравились апартаменты, несмотря на то, что мы живем с вами по соседству. Давайте расскажем, где мы сейчас, что это за апартаменты, что здесь есть. Людям очень интересно. 2 вопроса. Кто с ней двигает, чем вы занимаетесь? Находимся в Флорианополисе, Бразилия. Для английских норчи, для россиян очень популярно. Их тут большое количество. В нашем кондоминиуме даже их очень много. Один, наверное, из топовых. Мы квартиру покупали здесь 2 года назад за 800 тысяч реалов примерно. Сейчас она выросла раза в 1,5, плюс изменился курс. Квартира 3-спальная, каждого ребенка с спальня у нас и зал с кухней. Балкон, терраска, как у всех в Бразилии на балконе. 2 парковочных места, парковка для мотоцикла и побегов. Побегов, кстати, кладовка, да, для нашего понимания российского. До пляжа несколько минут пешком. Сколько это, 2 или 40 минут? Мне 2, наверное, детям, может быть, 5. Да, 5 минут до пляжа. Да? Чатка большая, спортзал, игровая, бассейн метров 25. На самом деле больше. Поле. Больше, чем 25. По-моему, 30 метров. То есть все удобства в кондоминиуме есть. Да. По нашим российским меркам, мне кажется, это жилье, ну если не премиум класса, то уж точно бизнес. Потому что кондоминиум включает в себя бассейн, тренажерный зал, детские площадки, отдельные уличные так называемые кухни, которые здесь киоски называются, где можно пожарить шашлык на улице, есть посуда, стулья, посуда керамическая, а не пластиковая, и где после посиделки шумной приходят специальные люди и это все убирают. Да, это стоит... 1000-2000 рублей. Да, 50 реал, по-моему, вообще киоск стоит. Да. 800 рублей плюс-минус. Это очень удобно. Как ты думаешь, Денис, в Бразилии жилье более комфортное, чем в России? Думаю, что да. По сколько этажей? Здесь 3. 3 этажа. Ну, потому что рядом с пляжем, наверное, Нельзя строить. Да, а в России 3-этажное строение это вообще супер бизнес, или низкоэтажное строение стоит дорого, потому что это человейники стоят дешевле, высокие, а если 3 этажа, то это уже бизнес-класс. Иду по Канасам Инглесису и часто слышу русскую речь. Мы тоже. Вы тоже слышите русскую речь? Мы когда заходили, поднимались к вам, Денис сказал, что на вашей лестничной площадке примерно 10 апартаментов. И он насчитал 4 из которых это русскоговорящие. Действительно, в Канасах так много русских. Да. Денис, сколько квадратных метров у апартаментов? Где-то 90 квадратных метров. Квартира покупалась в таком состоянии, или это был white box, белые стены, и все, что здесь есть, вы докупали отдельно? Ну да, мебель заказывали на заказ, кухню и шкафы. То есть от застройщика входят белые стены, двери, входная дверь, ну и так далее. А вся начинка, мебель и техника, это уже докупается. Понял. 2 унитаза еще входило. Да, очень щедрый подарок. 2 года назад вы приобретали эти апартаменты за 800 тысяч реалов. Помнишь, какой курс был тогда? В районе 11 рублей. Что в пересчете это 110-115 тысяч долларов на момент 2023 года. Второй, самый главный вопрос от наших сограждан поступает такой. Чем они все там занимаются? Медитации. Да, но их интересует, чем вы зарабатываете. Даем машины, покупаем, помогаем, да, обслуживание проводим. Также, да, квартиры, ну, помимо этого еще берем, можем брать в рассрочку беспроцентную. Разные варианты есть, много застройщиков, платежи минимальные в месяц. Также и аренда квартир, которые уже построили. Так, сколько стоит арендовать во Флорианополисе автомобиль на месяц? И какой это будет автомобиль? Самый распространенный, наверное, это Nissan Kicks. Если знаете эту модель, машина будет стоить в районе 50-60 тысяч рублей в месяц. В месяц. Достаточно приемлемо.
достаточно приемлемо. В реалах это 3 500-4 тысячи. Так. Плюс-минус. В зависимости от ситуации, сезонности Да. и так далее. Да. Нет ли проблем со сдачей автомобилей в аренду? Преимущественно русским сдаете или туристам? Да, русским. Русским. Да. Нет проблем с нашими согражданами, надеюсь. Надеюсь, нет. Олеся, также известно, что ты занимаешься недвижимостью. Расскажи коротко, как по условиям здесь, что вообще с рынком недвижимости, потому что здесь все русские пытаются что-то купить, что-то продать. Что происходит с недвижимостью во Флориде сегодня? За 2 года ужасно много всего интересного мы узнали. А здесь было и все интересное, незнакомое при покупке нашей первой квартиры. Когда эта дорожка, так сказать, была протоптана и узнана, мы приобрели вторую квартиру. И теперь смотрим, как изменились цены по сравнению с 2 годами ранее, да? И естественно, понятно, что это очень выгодный бизнес, в котором мы начали разбираться, и думаю, что мы преуспели в этих разборах. Есть понятие. Здесь нет проблем с ипотекой, как в России, с большими процентами. Все беспроцентно на 3 года. Без процентов. Да. Сейчас у нашего брата там случится инфаркт. В России ипотека уже по 30%. А здесь под 0. Офигеть. Получается, недвижимость в Бразилии гораздо интереснее в плане Конечно. инвестиций, накоплений капитала, нежели в России. Да, плюс сезон, там, оверпрайс, аренда очень-очень... Сейчас в России много откуда идет реклама о том, что недвижимость на Бали, недвижимость в Таиланде, недвижимость Кипр, Турция и так далее, и так далее. Но мне кажется, действительно, одним из наилучших направлений в плане инвестиций и накоплений является Бразилия. Просто люди не слышали ничего об этом рынке, Да. и если благодаря вам они ознакомятся с этой ситуацией, уверяю, нашего брата здесь будет намного больше. Конечно. Согласны с этим? Согласен. Полностью. Может быть, скажете что-то нашим согражданам, которые думают или планируют приехать в Бразилию, которые до сих пор сомневаются, а зачем им это надо? Может быть, есть вам что сказать, порекомендовать? Отбрасывайте все сомнения. Мы летели в 2020 году, толком не зная куда. Не было такой обширной информации об этой стране, об этих услугах. И мы добывали через знакомых, благо, что их с каждым днем становилось все больше и больше. Прекрасные все ребята. То есть лететь намного проще, намного интереснее. Всегда на все вопросы здесь ответит вам русское сообщество. Все прекрасные люди помогут всегда в каждом вопросе. Квартира, машина, обращение к ребятам, кто сомневается еще лететь или нет, 100%, конечно, нужно лететь. Потому что когда мы летели в 2020 году, у нас были сомнения, закрывались все аэропорта за нами, то есть мы там чуть ли на последнем самолете вылетели и все закрылось. Тогда было, конечно, страшновато и не по себе, когда мало что работало. Сейчас, на данный момент, прожив здесь 2,5, да, почти года, мы познакомились со таким количеством приятных русских ребят и бразильцев тоже. Бразильцы очень приятные люди. Они сами первые идут на контакт, то есть ты никогда не будешь думать, что ты в чужой стране. Детям про школу еще хочу уделить внимание школе, то есть у нас 2 детей, 4 года и 10 лет. И вот старшая дочь, которая 10 лет, она нам просто не разрешает пропускать ее школу. То есть когда мы хотим куда-то поехать путешествовать, и не дай бог это попадает на рабочие дни, это нужно просто уговаривать детей, чтобы они согласились. Им хочется путешествовать, но вообще, как она нам говорит, что у меня 2 рабочих дня в неделю, это суббота и воскресенье, когда они работают в школу. То есть мы просто и дети, и мы в восторге, да, от школ. Ну, климат, опять же, да, климат, пляжи, все вот прилетели, в общем, из-за детей, и сами вникли в это все. Не бойтесь, когда вы думаете, куда вам ехать, где родить ребенка, приезжайте в Бразилию. Это лучший вариант для вас и вашей семьи. Поможем во всех вопросах. Спасибо. Спасибо, ребят. Как я и говорил ранее, когда вы идете по району Инглесиас, здрасте, тут вот очень много русских, видите, практически все, кто с коляской и с новорожденными детьми, это в большинстве случаев это будут наши с вами
сограждане. Что еще обычно входит в наполнение кондоминиума? Здесь уличная кухня, здесь могут собираться все жильцы, ну или отдельными компаниями, называется это киоск. Что здесь есть? Здесь мангал всегда входит, вот такой вот мангал. Соответственно, кухня, столешница, стулья. Вот. В этом шкафу получается вся посуда. Она керамическая, стеклянная, не пластиковая. Интересный факт. Этот киоск стоит на вечер 50 реалов, что в пересчете где-то 750 рублей. В эту стоимость входит уборка после посидушек. Поэтому вы можете собираться друзьями, большой компанией, что-то отмечать, да или просто встретить вечер в кругу друзей. Вот. И для того, чтобы дома потом не убирать, вот это все порядок не наводить, за 50 реалов как раз-таки всю посуду помоют, все приведут в порядок и так далее. Вообще мне нравится этот концепт, это очень удобно здесь. Вот так прикольно получается, пока родители общаются, жарят шашлычки. А дети играют на площадке, и все это, видите, продумано под присмотром родителей. Достаточно удобно. Ну и большое такое футбольное поле, здесь можно играть в футбол, также собираться с друзьями. Ну а здесь такое приятное лобное место, можно пожечь костер, посидеть, также гамаки. В общем, достаточно комфортно все. Вот так это все здесь выглядит, благоустройство. Ну и, конечно же, есть Pet Place, это для того, чтобы вы могли со своими домашними питомцами здесь провести время, поиграть. И даже пакетики для вы сами поняли чего. Качество быта, благоустройства именно жилых вот этих территорий в Бразилии на очень высоком уровне. Всегда бассейн, всегда приятные какие-то общественные пространства, причем в каждом ЖК, в каждом кондоминиуме. Вот эти вот уличные киоски, где вы вечерами просто там шухарите, разбрасываете все, ну так получается, что вы разбрасываете, а потом приходят, всю посуду моют, все убирают, и всего лишь за 700 рублей. Поэтому бразильцы молодцы. Быт они устраивать могут. Да, это им 5+. Мне кажется, как урбанисту, что достаточно благоустроен район Иглесиас Норте, потому что ну, здесь как бы вот здесь специальный вайб такой, знаете, трехэтажный максимум, и очень достаточно комфортно, потому что вы ходите, мало людей, и то мне сегодня повезло с погодой, потому что у нас был дождь еще с утра, и если бы не было дождя, здесь было бы много машин, много бы людей. Вот, и было бы некомфортно. Вот, пожалуйста, детская площадочка. Ребенок с мамой играет, там что-то, инструкции какие-то. Человек едет, девушка на на электросамокате. То есть здесь немного такой пенсионерский вайб, вот она передает привет. Люди живут вот так в этом районе. Да, конечно, здесь нет той самой лощеной Москвы, нет брусчатки, нет вот этого всего, потому что еще до этого не дошло. Но жить здесь достаточно комфортно, как вы видите. Не зря наши соотечественники выбирают именно этот район для проживания. Согласитесь? Если вам нравится, напишите хоть что-нибудь. Вся Бразилия, она такая холмистая, и Флорианополис не исключение. Представляю, какой потрясающий вид открывается у них прямо на зеленую гору с деревьями. Вам кажется, что там трава, но это деревья. За моей спиной легендарное кафе «Мороженое», как мы его называем. Все русские, все жители района Иглесиас очень любят это место. По вечерам встречаемся здесь, едим очень вкусное мороженое. И здесь вообще очереди вечером, ну я не знаю, человек 100, наверное, стоит на улице только на вход. Если вы смотрите это видео из России и вы предприниматель, вам обязательно нужно приезжать в Бразилию, потому что этот рынок развивающийся. Даже гвозди высыпите, и гвозди продадутся прям легко. Поэтому делайте бизнес в Бразилии, изучайте этот вопрос, у вас все получится, я вас уверяю, потому что наша школа российская, она очень сильная, у вас все получится. Палку воткнете, вырастет пальма. Любят такие стеклянные прозрачные заборчики.
получается, если дойти до конца улицы, и здесь уже начинается дикий лес, дикие джунгли. Ну и посмотрите, пожалуйста, как у нас здесь в конце улицы лес выглядит. Так как у кондоминиумов бывают разные досуговые вещи, вот, например, можете обратить внимание, в этом кондоминиуме волейбольная, пляжная волейбольная площадочка такая, видите, очень круто. Это продается. И посмотрите, прям здесь плоды какие-то тоже. Как я уже и говорил ранее, Инглесис, особенно северная часть Инглесиса, это самое русскоговорящее пятно во всей Бразилии. По моим подсчетам, примерно 20 или даже 30% людей, которые ходят здесь на улице, они будут русскоговорящие. Опять же, безопасность. Посмотрите, за моей спиной обычный частный дом с прозрачным забором. По сути, можно перелезть, проникнуть внутрь и так далее. Но человек даже об этом не подозревает, что во Флорианополисе огромное количество преступности, живет себе открыто, спокойно. И, в общем, во Флорипе этого нет, я вам точно могу сказать. Ну и, конечно, бразильцы любят на балконе чилить, ставить какие-то столики. У них всегда кухня на балконе, раковина стоит. И вот они там общаются, сидят, пьют кофе. Как вы думаете, почему в Бразилии заборы любят делать прозрачные? В культуре дело, в красоте, в эстетике. Вот такие цветные контики тоже здесь есть. Вот такая пальма и тетеньки, как из бразильского сериала. Улыбаются нам. Тетя Тереза. Вот такие всякие скамеечки, лавочки можно увидеть здесь, прямо возле деревьев. Прикольно выглядит.
это меня больше всего удивляет, когда человек приезжает из условного Стерлитамака какого-нибудь, да, и говорит, да, Флорианополис какой-то неблагоустроенный, на-на-на-на-на-на. Блин, ну иногда такую чушь несут наши соотечественники, честное слово. Где в ваших городах вот подобное благоустройство? А это, на секундочку, не одна улица здесь такая, их здесь сотни таких улиц. Просто у меня времени не хватит это все снимать. Поэтому, когда люди несут чушь, самую настоящую чушь, я буду защищать Флорианополис, потому что я здесь живу, потому что мои дети граждане Бразилии, потому что я влюбился в этот город. Вот и все. Мне кажется, похоже на какое-то Майами. Майами, Сан-Тропе, что-то в этом роде. Да, к сожалению, не Стерлитамак, но тоже неплохо, что поделать. Вот тоже кондоминиум. Здесь у нее футбольная, баскетбольная площадка, а здесь получается теннисный корт. Скажите, в России часто вы видели вообще теннисный корт в просто ЖК? Не в городе, не в районе, не платный, а просто бесплатный теннисный корт, пожалуйста. И все это вот на такой обычной улице, самой обычной улице Инглесиса, пожалуйста. Вот, я вам говорил, что у нас все делые люди здесь живут. 90%. Вот такие вот. Здесь такой скверик, прям на кругу. На кругу скверик такой, скамеечки. И сюда приносят корм для птичек, вон они все полетели. И эти птички здесь сидят и едят. Вот вам улица. И еще, как я уже говорил, что Бразилия очень-очень религиозная страна. Вы можете обратить внимание. Католики преимущественно. И вот везде вот такую атрибутику религиозную вы также увидите и найдете здесь. Ну что, друзья, мы проснулись и идем на одну из главных достопримечательностей нашего района. Это пляж Инглесис. Конечно, у нас их целых 42 на острове, но мне нравится Инглесис пляж больше всех. И сейчас покажу почему. Для того, чтобы дойти до пляжа, нам нужно идти по этой дороге буквально 3 минуты. Буквально 3 минуты пешком, и мы подходим к пляжу. Много ребят на пляже. Белый-белый песочек. Ну и, конечно, как же мне не нырнуть? Сейчас буду нырять. Вода, конечно, потрясающая, чистейшая. Посмотрите на нее. Голубенькая. Вот, вот. Вот водичка. Пожалуйста. Вот водичка вам. Вот он. Прозрачная. Волны, конечно, это потрясающе. Только на океане бывают такие волны. Смотрите, вода. Посмотрите. Вот. Вот она. Вот она. Прозрачнейшая вода. Вот. Ждем волну.